Ті, хто споживачі, хто отримує більше 2000 тисяч кВт часової електроенергії в місяць, ми нарахували більше 4 тисяч. Що мається на увазі? Що ми можемо розуміти так, що або це якийсь малий бізнес, який розташований десь на подвір'ї, це может бути там автослісарні майстерні, або там ще якісь там маленькі підприємства, які щось виготовлять. Але на обліку в нас сьогодні стоїть, Враховуючи те, що дуже багато малого і середнього бізнесу працює без обліку, то ми поставили перед управлінням економіки завдання. Ми будемо зустрічатися абсолютно з усіма, хто використовує електроенергію, хто працює, не зареєстрований, не сплачує податків, єдиного соціального внеску, все інше. Такими заходами. Ми зараз надамо слово очільнику нашої податкової об'єднаної... інспекція і и Артему Олександровичу декілька Я продовжую і буду розповідати про джерела додаткових надходжень і що ми цього зробити і в економіці, і в сільському господарстві, і на рівні місцевих киосков и так далее, и так далее, и так далее. В а, итоге на сегодняшний день а, мы с вами имеем несколько критических ситуаций, в которых умерли люди. А, несколько ситуаций, в которых а, частные предприниматели много пренебрегают, прежде всего, законодательством, законодательством и нашими просьбами, в том числе и на круглых столах. Ни для кого не секрет о том, что эти полгода налоговая инспекция работала в режиме нон-стоп по круглым столам, с вирхозниками, с крупным бизнесом, с мелким бизнесом. Основной тезис и критерий, который и месседж, который я пытался как руководитель донести до бизнеса, это все должно быть по закону. По закону должна быть легализация, по закону должна быть заработная плата, по закону должен быть оформлен бизнес, по закону То ли их корректно кто-то сопровождает, то ли просто все бесстрашно и так далее. Но, к сожалению, к сожалению, когда мы обращаемся к фискальным методам и средствам влияния на эту ситуацию, мы стыкаемся в кавычках с плачем Извините, я раньше этого не знал, я раньше этого не понимал, это вы бы подсказали и так далее, и так далее, и так далее. На сегодняшний день мне бы хотелось как руководителю районе и в четырех административных районах и в четырех остальных четырех административных районах есть такая практика а, поставить точку на переговорном процессе и на системе убеждений к сожалению система убеждений никак не работает а, хочу обратиться, обратиться к о, Я говорю, ребята, давайте включаться вместе в этот процесс. На сегодняшний день я хочу сказать о том, что это ваши деньги. И если вы к этому не развернетесь лицом, к сожалению... Но вы там живете, вы там находитесь. Каждый из присутствующих здесь ходит по этой земле и ходит мимо киоска, в котором продается, извините, нелегализированно, <coughs> не, не и непонятно не непроизведенное водка, Сигареты, игровые автоматы, а, точки, в которых развивают бензин направо налево. Я об этом точно знаю, что где на времени это есть, если я сам лично это наблюдаю. Это ваша гражданская сознательность. А на сегодняшний день... В этой части я больше ничего не буду говорить. К сожалению, к счастью, да, я хотел бы, чтобы вы меня услышали, к счастью, к сожалению, очень скоро мы начнем применять методы фискального воздействия и административно-уголовного воздействия на эти факты. И я знаю, насколько хорошо, очень хорошо в, в этом регионе работает. обсуждали в этом ключе ту проблему, которая возникла. А вы сейчас вышли с этого совещания и сказали своим знакомым, ребята, давайте пересмотрим нашу, нашу позицию, давайте пересмотрим наше видение. И не потому, что нас об этом просят э, руководители государства, не потому, что нам ставят задачу премьер-министр, не потому, что у нас 1 января увеличится за минимальная заработная плата, а потому, что наши с вами дети ходят в школу. И наши с вами родители ходят по тротуарам за за счет э, мобилизации денежных средств, которые это все ремонтируется, создается и создается успешно в Германии районе. И да, это наша заслуга, потому что планка ее выполняется, потому что мы методично и иногда даже цинично идем по направлению и указаниям, потому что все законодательные нормы должны выполняться. Поэтому я хотел бы еще раз попросить обратить на это внимание, потому что критическая точка, точка кипения достигнута. И на сегодняшний день, если мы говорили наше видение с Александром Александровичем, нашу аналитическую мысль высказывали о том, что мы должны обратить на это внимание, мы должны повернуться к этому лицу, На сегодняшний день эти вопросы будут контролироваться еще центральной народной власти, а именно президентом, премьер-министром и так далее. И у нас уже будут все основания говорить. Хотелось бы раскачивать общество, особенно в такие сложные времена, но цифры варят за себя. Поэтому на этом у меня все. Если есть какие-то вопросы, пожалуйста, я больше не Есть у меня вопрос. Вы знаете, очень интересно вы делали доклад, но когда вы сейчас в адрес местных поселковых совета говорите о том, что якобы мы с ваших слов в тонком намеке, ходим мимо предпринимания этих действий для того, чтобы пополнять бюджет, и вы бюджет меня пополняет, я вообще с вами не согласен. В этом плане, как голова Садочной Рады, я заявляю о том, что я встречаюсь с ними предпринимателями на территории поселка, провожу ряд определенных совещаний с фермерскими хозяйствами, с предприемствами различными, убеждаю перерегистрировать предприятия, чтобы юридическая адрес регистрации в Трешевском районе, реализовать земли, которые раньше были там, платилось там по 5000 тысяч, по гривен в месяц, а в карман Ну, первое. Я человек государственный, и извиняться Я рад, что вы поднялись и сейчас сказали. И да, я вам хочу сказать, будут проходить совещания. И сейчас уже будут проходить совещания. И не вы будете инициатором этого совещания, а мы будем инициатором этого совещания. Второго. И вместе с бизнесом будем общаться. Я не против. Я хотел обратить это внимание. Я давал запрос. Я давал запрос на голову рекламу. А с этим письмом обратитесь в Центральную налоговую область. А? Поэтому, если ну, можно... Ну, я готов, во-первых, обсудить с вами это письмо. Спасибо. Во-вторых, мне известна ситуация по этому запросу. Хорошо. Поэтому не совсем так рассказывать. Для того, чтобы мы дали четкое качественное разъяснение, нам необходимо тот минимум документов, Допустим да, а, а, Александр вас. Молодой Милисской. Молодой. Поддержим полностью Вячеслава Владимировича. Вопрос, может, не совсем налогового. Я на предыдущей коллеге вставал с вопросом по поводу выполнения наших бюджетов. И сразу же написал э, запрос, э, по-моему, даже на вас я тоже ставил, Прошу взять на контроль. Э, 136 кадастровых номеров земельных участков, так называемых кульерно-офикталингов, половина из которых 100% не платит налоги. Поэтому прошу помочь э, ускорить процесс получения допуска. А к вам, приду по этим 136 людям, будете мне помогать. Пожалуйста, приходите, но сразу э, прошу включить с социальную рады и поднять вопрос о э, таком предприятии, как Караван. Делать не оценку сделали... Потому что на сегодняшний день предприятие ощущает, что у меня было два полу с этим предприятием в очень ультимативной конфликтной форме, потому что эти вопросы звучали здесь, прежде всего на совещании. И вот предприятия претензий и вопросов никаких нет. Они пришли и сказали, мы не понимаем, почему у нас об этом спрашивают. Готов вам ответить полностью на этот вопрос. Месяц, наверное, в ноябре, только вы прошли выборы, земельную центку за счет предприятия э, каравана, в течение каравана, а Алло а, и Цикея на земельных участках которые находятся в данном предприятии. Ну, пожалуйста, вот остался полтора месяца. Давайте я думаю, уже уже не дождемся мы его оценку администрации напрямую за счет э, торговых точек будет делать земельную церковь и э, ну, все. Я Вы знаю, там месяц тысяч месяц на одного на участка именно. Я, это, я в этот вопрос включился. Но у меня нет никаких оснований для того, чтобы им правовые прибыли. Ну как нет? Ну не платят. Есть награда, у вас на которого раз 10 лет должна проводиться земельная оценка и меняться.